Всем привет, я та, что немножко вяжет игрушки. Сегодня у нас с вами в гостях Пачита. Только сегодня утром ее довязала, сразу пришла показывать вам. Даже есть петелька для завода. Вот. И вот так вот берете, значит, покупаете эту игрушку, уходите, примерно 24/7. Вот так дело. Я потому что этим занимаюсь все сегодняшнее утро. Вот так.